Всем привет! У Панамеры, конский расход масла начался. Непонятно почему вообще. Появился такой стук на средних оборотах. В наборе нет, на сбросе нет, а именно вот средние обороты, да? Поршни выявили, что, второй цилиндр, в нем масло. Сейчас подняли голову. Смотрим прикол. Поршень лопнул. Как показать-то, блядь? Вот. Видно, да? Почему? От чего? А стук такой был, как будто резонатор, трещит. Вот как будто резонатор. Вон он, полностью весь лопнул. Полностью вообще. И все это дело происходит в отпуске. Это, буду ставить СТК. Как поставлю, все сниму. Всем привет, чё сейчас скажешь?